Смотрите, какая красота. У нас в продаже появилась новая квартира, где вы можете просыпаться с панорамным видом на море и на горы. Лес, горы, первая линия, 3 спальни, большая огромная терраса. Здесь площадь больше 160 квадратов. Более точно еще узнаю, потому что вот только приехала и просто дух захватывает. Вот такой большой зал, 2 ванные комнаты. Здесь есть абсолютно все и даже больше. Камин, настоящий камин. Посудомойка, стиралка, даже пылесос, робопылесос везде, в каждой комнате есть кондиционер. Большая, просторная, светлая, южная. То есть это полностью вся южная. И со всех спален, со всех абсолютно 3 есть вид на море. На море и на горы. Все 3 спальни. Кого заинтересовало? Цена, конечно, здесь хорошая. Не дешевый апартамент, не для каждого. Но кто может себе позволить, не пожалеете. Это город Царево. Вдалеке от городской суеты. У кого работа дистанционная, либо командировки. Шикарное предложение для семьи. Безопасно, тихо, спокойно. Жилой дом, это не комплекс. Это не комплекс, это жилой дом с общими частями, парковка имеется, общие части, все есть. Давайте с вами выйдем на террасочку. Я ничего не буду говорить, вот просто ничего, потому что здесь нечего говорить. Пляж это называется, я могу сейчас ошибиться с ударением, Нестенарка. Я, честно, не знаю, как по-болгарски, не по-русски, да, как правильно произнести, Нестенарка. Болгары, пожалуйста, поправьте меня, потому что я, первый раз, да, никогда не слышала даже, как произносится этот пляжик. Это дикий, неохраняемый сразу вот возле этого жилого комплекса. Там спортом занимаются люди. Шикарные виды. Там вот парковка. Эта парковка принадлежит только этому жилому дому. Церковь, собор. Нет, это храм. Храм, да, я вчера там была. Храм Богородицы. Кого заинтересовало, пишите. У кого есть возможность приобрести данное жилье, обращайтесь. Кто хочет просто посмотреть, наслаждайтесь. Вот такие есть квартиры в Болгарии.